Главное повернить а проворочку. дома уже. Опа, куда мы больше? Полиция. Через 200 метров повернить праворуч. Из получастный сектор, что-то непонятно. И частные, и не частные. Ты уже банская вела, да? Да, банская вон высокая речка справа была. Вообще они молодые, да? Ну, Нет, нет, молодые. А должно было быть, когда мужик я смотрел видео, снимал, то вода текла. А что, там там, друзья? Лужа. Как после дождя. Мексисты вон походу стоят в центре, ждут, так и, там не ездят по городу, в поисках. Остановки есть, значит транспорт есть mm -hmm. какой-то городской. Хляб с кара сандвичем. Вон какой-то памятник. все два таксиста стоят там что-то они ходят Ну от этого все от, от от этого мы быстро доехали относительно от Софии, да угу. за час не напряжно, не газу я особо Еще интересно что Верник, город, который, спутник этого. Там может могу быть на А Тут мра мрачный цей район. Циганов тут 2%. не сильно много. В п'ять раз Через 200 метров на кільці Продолжайте рухатись прямо. Надо говорить роме. Рома, Рома, Роман. Рома, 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 на улицах мимо Рома, Рома, Романов. маникюрница вон, прямо, маникюрница, Тоже парковок нету? Вот из этих блоков видели плюс-минус, на Вон, более-менее, новенькие какие-то домики, новостройки. Поломки. И тоже вон на горы. Вот у тех на горы есть вид. Ух, ё Общий, или, или, или. А, это то в поярче. Вообще делили серии. Информационный центр. Центр они как-то поставили в туристическом центре. А это то, что был туристический центр? Ну, не знаю, центр? информационный центр. центр. Mm -hmm. Говорить, его лучше, да? Вот что ли? Это уже из промзона пошло. Вокзал, понятно. Ну, собака подохла, а просто лежит. Поварнить ли его Тух, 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 тух. Это у них типа областной центр, у них областные центры, самый маленький в Болгарии, это Смолян. у него население 20 тысяч, 25, это областной центр. Даже меньше, чем первый мастер. Там же много этих областей Что это за машина? Это старая Реновка Рено Спейс первой генерации Подожди, вот, рука один километр. А это что они делают? Ты Смотри, завод свой, какую их тут. пиво, большой им завод. Перенску. Может, балет, смотри, сколько на отправку и бутылок и ящиков. Их полицейскими. технический центр. Кому они там учат? Не тут уже за город выезжаешь. И в тех блоках Через тоже видно. Через на съезд. На горы. Все, мой обход закончился. Да. А, это... а это, тогда что? Поверните его на съезд, а потом выезжайте на дорогу. даже поцепляли Эти А что он хочет? Не знаю, куда поехал. Поверните левую а потом поверните правую Ну, ничего страшного, приедем чуть дальше. Там Автобусы он... полупустые, смотри. Угу. На биогазе. Эрдгаз. Биогаз. То, что буратино их. вон зато прикинь буратино у них так и называется буратино хера себе сейчас туда приедем посмотрим что что это за поселок да кстати какой-то новый Относительно от тех того что там мрачного района повисли поверните праворуч, а потом резко поверните леворуч. В дворы. Резко поверните леворуч, а потом поверните леворуч. Это... Через 200 метров поверните праворуч. Видишь, ДТБ на палетах. Гаражи вон у них. Мария які гаражи выкростили. Гараж, тут у нього виноградник натягнутий. І тут вон гаражі. Поверніть праворуч, а потім. А кто-то в гаражах смотрит заправку себе замутить. Автопатрулька, вон патрулирует между собою. тут. Вот детский садик что он в советском стиле тоже такой неумнейный не такие эти толстые на века сваренные а и где, где нож... же там и есть но ну, это что ж был уже значок, что боговой град закончился. А почему не было значка, куда мы въехали? Нет. Можно тут тут поездить. Это тоже. Так и я Через 400 метров повернить съезд. на Прям такие веселые для Болгарии район. Не, лучше у Пиди тоже этот перевозчик. Вот, что Тут, вот. тут какой-то торговый центр, наверное, или что? Осветление, декорации, молч. макеты, мебели. Баба что-то рассказывает. Это техномаркет, реклама Samsung. Через 500 метров поверните праворуч. Бог знал. Вот какие-то почкоматы Бог знал. Керамоплитка. плитка. Унитазы. Мистер Брикл Это подделка под Поддержка. Подделка под брикомана. Прямо короче. Ты на схит. Такая мини костарама Мини -рама, короче, зарядка вон под электроторчи. Прямой ты на схит. Банкомат АТМ Только банкомат без плотомата. Кафе Бейко Мейко. Веншна Градина Теперь це так остаранный исход. А вот мы леворуч, наверху а так они балконы себе там со намучивали. На вот этом здании, на вот этом Да, вон Спиди есть, центр Спиди. А икон-то что-то не попадался нам. Да? Я еще там У -у -у. до конца этого городка проеду. Через 200 метров повернитесь. Тут леворуч. повеселее, чем там, в том старом городе. Базикейто. телеворуч, а потом поверните Мега люкс такси. не просто люкс, а мега люкс. Продолжайте рух всему в километре. На домах нарисованы ага. какие-то портреты, на каждом разные. А тут машины понаставляли как в Албании, они а то в этом Македонию так любят. Вот, кстати, базар, смотри вот справа. Это Ой, это масло было. Это не масло, это вино. Да, а вино. Ой, там вино было, ой, вино было, ой, вино, да. А да. это школа. Это доставка вон ведет еду. Вот, справа СС. школа. А за школа, да. Ну тут тоже дома, видишь, они походу реновированы или что? Не страшно, такие как они могут. О, а тут он уже походу не реновированный блок. Смотри, разница, да? До и после называется. Вон походу, он же только сделанный по красоте. и, тут и тут гаражи тоже, тоже. да, и тут у всех гаражи вон, то староватый уже да, ну это, мне кажется, те же самые только они просто реновацию ну, можно. проходят реновации. да, это тоже покрашен по вот эти уже более ну, новые постройки да. по кирпичикам балкончик каждый сделанный ого, да вы какие, корч горел так его и оставили, думаю, там ну поселок симпатичный такой А, а вот это что, недостройка? Ну, это или строится Что, что ты сказал Настя? А -а -а. Это строится, вот кирпичи есть тут такое. Оно тут не дешевое Это недвижимость, и дать есть смысл строиться Нет, был Тогда сюда? только что было Ну это, видать, другой группа. Район просто был другой Вот все, это Потому что мне кажется, что он развивается по 100 километров вот это от... Я только ни Софии. одной улицы не видела название. От Софии есть тут. Все, а тут уже конец, и все, и заканчивается. Все. Вот. Но цыган, кстати, не был. Не видал я ни разу, что они сидели кучками там Крайне тусовались. Вот. А это уже все. Уже. Пошли села кладбище в вот, одном европище и траурный центр тут построен за дворос справа река и какое-то да, водохранение водоем такой учитывая шарика высов же это грядочка там есть производство досадка сосед минут до этого короче от него что грубо говоря 50 минут до софии еще 50 минут до банка Стол, который, что, что не поливать <связанный> что там у нас, что, так, что, -тайн что? Ну, а и Или вот камера, камера. что она красным Ты... я ж вроде не 50 ничего я 50 и так еду Кстати, да, я что, типа подстанция? читал, что да, возможно, что тут типа вообще они, что электричество вырабатывается вроде от гидроэлектростанций, типа каскад их несколько гидроэлектростанций, но когда мало воды, то может быть проблема с собой. Но вообще типа несколько перепадов и вот в вот этой гидроэлектростанции, это по ходу выработки идет электричество. Возможно. Но я не уверен. Все тут и можно, и все, в, в эту сторону бачу все внимание, что просто сразу село закончилось и поселок.